Всем привет! Сегодня расскажу вам, как сделать вот такой красивейший камин, фальш-камин из обыкновенной картонной коробки, абсолютно подручными средствами. Идея сделать камин меня посетила перед Новым годом. Мне захотелось, чтобы это была такая новогодняя декорация, но по завершению работы я поняла, что этот камин подходит не только для новогодней декорации, а вообще как декор практически в любом дизайне. Вот, только стоит убрать елочку. Наверху у нас стоят олени. Мы их с вами делали, видео есть на канале. И елочка тоже есть на канале. В общем, вот такая красота. Буквально за 2-3 дня у вас может получиться. У кого-то может быть и быстрее. Если вам интересно, как это делается, оставайтесь со мной. Я буду показывать поэтапно, что, зачем, как и почему. Так, вот готов у меня макет под мой камин. Вот так он выглядит. Вот толщина, высота. У меня была коробка из-под автомобильного стекла, но она оказалась для меня великовата, поэтому я ее подрезала. Подрезала по размерам 1,10 на 80. Получается, сбоку немножко отрезала и высоту. То есть, ну, это элементарно, да, я думаю. Подрезали, загнули бока, то есть просто уменьшила коробочку, чтобы она получилась размером у меня 110 на 80. Сверху немножко больше сделала на сантиметра 3 напуск. Потом это у нас будет все перекрываться. То есть, ну вот, это основа. Теперь расчертить нужно посередине, вырезать дырочку под нашу топку. Так, далее расчерчиваем, где будет наша топка. Я решила заморочиться, я ж не ищу легких путей. И сделать не просто ровную, а с арочкой. Значит, сделала размеры. Ну, вам бесполезно их называть, потому что у вас будут свои размеры коробки, вы будете замерять по-своему. Но у меня получилось в данном случае по 30 сантиметров отсюда отступила. Это у меня будут бока камина. Остальная середина будет на топку. Значит, вырезаем мы по линии, которая беспрерывная. Дальше здесь пунктирная линия. Я буду делать тоненький надрез, чтобы просто потом вот эту часть загнуть вовнутрь. И у нас будет боковушка еще получится. Здесь точно так же пунктирно и пунктирно. Вот это место я оставила на то, чтобы склеить потом эту боковушечку со стенкой. То есть по факту мы режем вот это место и вот это самое узкое. Это мусор, выбрасываем. Здесь загибаем и эту стеночку приклеиваем к задней стенке. Вот как-то так. Так, вот, смотрите, что получилось после того, как я вырезала. Эту сторону я уже загнула. Вот она, как идет. Эту, смотрите, показываю вам. То есть вот это я прорезала немножко, не до конца, чтобы лучше гнулась. Здесь буду промазывать клеем и приклеивать к задней стенке. Здесь точно так же не до конца прорезала, чтобы хорошо все загнулось. И просто берем вот это место и задвигаем. Мне неудобно одной рукой. Вот, очень легко все задвигается. Видите, что получается? Вот таким образом. Приклеиваем к задней спинке наши боковушки. И ну, практически готово. Теперь вот сюда, вот у нас осталось вот это место. Сюда нужно вырезать лист картона и заклеить, чтобы не было этой дырочки. Еще такой момент забыла вам сказать. У меня чисто случайно нашелся кусок пенопласта с телевизора.
по ширине четко подходит на вот эти боковушки. Высота большая. Я по высоте сейчас обрежу и для более прочности вставлю в эти пустоты вот этот кусок пенопласта. То есть, ну, это можно пропустить, совсем не обязательно. Но я решила укрепить, потому что все-таки хочу, чтобы это была вещь не на неделю. И ну, у меня детей много, маленькие, поэтому нужно, чтобы все было довольно-таки прочно. Тем более, как раз по случаю, очень даже подходящий, четко по ширине. Единственное, длину сейчас отрежу и вставлю в углы и также в верхушку наш пенопласт. Дальше уже потом можно приклеивать боковушечки и верхушку. Для удобства я положила наш камин. Пенопласт у меня уже везде по периметру есть. Боковушки я уже приклеила. Сейчас буду приклеивать верхушку. Смотрите, вот такой кусок мне понадобился. Я замерила ширину, длину. Потом с одной стороны сделала вот такие мелкие надрезы. То есть, видите, они не насквозь, а сверху только. И тогда очень легко картонка мнется, можно придать любую форму. Теперь вот таким вот образом я буду ее приклеивать. Ну вот я приклеила. Вот так это будет выглядеть в приклеенном виде. Теперь все швы, канты, все, что у меня есть, я буду заделывать малярной лентой. Почему малярной? Потому что она как бы на тканевой основе, на нее потом хорошо ложится, или на бумажной основе. В общем, в отличие от скотча, на малярную ленту прекрасно ложится и шпатлевка, и краска, поэтому не будет проблем с дальнейшей обработкой. Все торцы заклеиваю малярной лентой. А еще перед этим вот такой кусочек у меня остался. Я вот сюда сделаю такой небольшой, как бы, ну, вырежу по размеру, вклею, будет как бы небольшой порожек. А потом уже все малярным скотчем заделываем. Ну вот что у меня получилось после того, как я обклеила малярным скотчем. В принципе, все готово. Я все швы прошлась. Смотрите, и внутри, снаружи, то есть полностью, чтобы потом при покраске было все у нас четенько. Вот, теперь будем вырезать кирпичики и обкладывать кирпичиками наш камин. Кирпичиков я нарезала. Вот у меня целый пакет получился их. Длина у меня 14,5 на 6 сантиметров. Ну, у вас это будет, наверное, своя какая-то длина. То есть я приложила, примерила. Меня вполне удовлетворили такие размеры кирпичей. Их мы будем приклеивать. Кстати, отходы от кирпичей тоже я не стала выбрасывать. Я разрезала оставшуюся коробку. То, что пооставалось, вот такие вот всякие, тоже мне пригодятся. Это будет где-то там верхушка, неполный кирпичик. И, ну, то есть, отходы тоже не выбрасывайте, они вам пригодятся. Потому что по всему камину у вас не получится четко все кирпичи уложить. Где-то все равно нужно будет что-то подрезать, отрезать. Для этих целей как раз хорошо подойдут отходы. Значит, кирпичи у меня готовы, можно приклеивать. Но я подумала и решила для начала создать полностью вид камина, а потом уже в самом конце начать все обклеивать кирпичиками. Для окончательного вида камина мне не хватало сделать подиум, основу под камин и крышку. Я взяла лист МДФ, он плотный, как раз хорошо ложится. Это будет у меня и крышка, и подиум. Я все сделала с одного МДФ. Сначала начала делать подиум. Подножку делаем вот таким образом, значит, на лист МДФ сверху наклеиваю вот такие штучки, палочки по размеру разрезала, то есть вот это будет у нас наша подножка. Это все склеиваю, проклеиваю и на обратную сторону будем ставить наш камин. По размеру сделала напуск 6 сантиметров по бокам, 6 сантиметров впереди.
Вот я приклеила подиум и крышку к нашему камину. Вот такой окончательный вид у него будет. То есть вот она, эта крышечка. Здесь я ее покрашу и на нее тоже выложу кирпичики. И получается вот наша столешница. Столешницу, наверное, оставлю такую, как есть. Может быть, тоже покрашу. Угол не стала ничего мудрить. Заклеила. После ремонта оставалось, наверное, у всех есть вот такой молдинг. Заклеила просто угол вот этим молдингом. Вот так. Все, то есть дальше. Но здесь еще надо будет потом подрезать и то ли подкрасить, то ли, может быть, какой-то уголочек положить, чтобы это все было красивее. В общем, основа у нас готова, выглядит вот так. Вот теперь можно смело приступать к поклейке кирпичиков. Начну я с центра, чтобы гармонично смотрелось. Буду клеить с центра. Ну вот что у меня получилось. Я облепила кирпичиками по периметру весь наш камин. Осталось внутри. Внутри тоже сделаю, наверное, кладку. Думаю, так будет интереснее. Ну, пока вот промежуточный вариант выглядит вот так. Теперь внутри доложу и покажу уже готовую. Вот так выглядит камин после обклейки салфетками. Вот. Все выровняла, все обклеила. Давайте я вам покажу поближе. Внутри, видите? То есть, ну вот, это место уже начало подсыхать. Здесь еще не совсем. В общем, где один слой, где два, где три получилось нахлестом, это не имеет значения, потому что при покраске все это у меня скроется и будет красота. Все, теперь я жду, когда оно высохнет, и буду приступать к покраске. Крашу акриловой белой матовой краской интерьерной. Вот я покрасила в 2 слоя. После салфеточек, после покрасочки сделала ровные кантики. Вот так теперь это выглядит. Давайте поближе посмотрим. Вот здесь у меня получился молдинг. Я его тоже покрасила. Здесь, помните, да, у меня был косячок небольшой. Я выровняла все это дело обычной пешкой. Пешечка, видите, не уголочек именно, а стартовая пешечка. А вот сюда, чтобы ровно делать кантик, обычный уголочек одела 90 градусов. Получилось довольно-таки прикольно. Я специально поставляла вот такие, видите, всякие под затертость, под старину места. Смотрится достаточно эффектно. Прям как натуральная. То есть, ну вот, это столешница. Это поддончик наш. Я только покрасила, еще до конца даже у меня не высохло. Поэтому, когда подсохнет, будет еще ровней. То есть, думала задекорировать здесь. После покраски камин выглядит вот так. Это уже готовый вариант. Значит, что я сделала для декорации? Это сделала из таких же кирпичиков арочку. Далее покрасила белой акриловой краской в 2 слоя. И сверху добавила немножко колера черного до получения пепельного оттенка краски. И немножко, видите, вот в таком хаотичном порядке центр не закрашиваю, полусухой кистью сделала такой акцент. Внутри как топка немножечко потемнее, снаружи немножечко посветлее, просто легкий оттенок. Выглядит довольно прилично, поэтому я все-таки решила оставить так. Здесь взяла березовые палочки рядышком в лесочке, склеила их в таком произвольном костерчике. Ну и в общем-то вот результат, который у меня получился, меня более чем удовлетворил. Камин как настоящий и подойдет не только для новогоднего интерьера, но и для
вообще любого интерьера, я считаю. Поэтому, если его украсить, он будет новогодний. Если все с него снять, он будет стоять себе, такая классика жанра. Всем, кому было видео полезно, не забывайте лайкать, подписываться на мой канал. Всем пока-пока!